А вы знали, что актриса, сыгравшая нежную и гордую Михримах Султан в «Великолепном веке», была по уши влюблена в своего коллегу Бурака Озчивита? Говорят, их роман вспыхнул прямо на съемочной площадке. Но почему же отношения не переросли в нечто большее? Как так получилось, что одна из самых красивых женщин турецкого телевидения прошла через скандальный развод, судебные тяжбы и громкие слухи? История Пелин Карахан – это не только путь к славе, но и множество испытаний, о которых мало кто знает. Пелин Карахан родилась 6 октября 1984 года в городе Анкара, в самой сердцевине Турции. Семья актрисы распалась, когда она была еще совсем маленькой. После развода родителей Пелин осталась жить с матерью, которая взяла на себя всю ответственность за воспитание дочери. В семье также есть младшая сестра по имени Джансу. С ранних лет Пелин проявляла артистичность и обаяние. Она училась в лицее имени Сакуллу Мехмет Апаши, расположенном в Анкаре. После окончания школы поступила в Анатолийский университет, это один из самых известных турецких вузов, где выбрала факультет туризма и гостиничного менеджмента. Несмотря на то, что ее образование не было связано с актерским мастерством, судьба все равно вела ее в мир искусства. В студенческие годы Пелин пробовала себя в модельных проектах и мечтала о съемках, пока однажды эта мечта не стала реальностью. После окончания университета Пелин Карахан решила не строить карьеру в сфере туризма, как планировала изначально. Ее естественная красота, выразительные глаза и мягкая улыбка быстро привлекли внимание рекламных агентств. Первые шаги в мир телевидения она сделала через модельный бизнес. Пелин начала сниматься в рекламных роликах. Особенно запомнились ее появления в рекламе таких известных брендов, как Coca-Cola Light, Nestlé и Carrefour. Эти проекты стали для нее своеобразной дверью в актерский мир. Настоящим прорывом стала роль в молодежном сериале «Кавак Йеллери», что в переводе означает «Ива на ветру». Этот проект считается турецкой адаптацией американского сериала «Доусонс Крик» и выходил на экраны с 2007 по 2011 год. В сериале Пелин исполнила одну из главных ролей и благодаря ему обрела первую волну популярности в Турции. Зрители сразу полюбили ее героиню за искренность, нежность и реалистичность. Пелин умело передавала эмоции, несмотря на отсутствие профессионального актерского образования. Уже тогда критики отмечали ее природный талант. С этого момента она окончательно выбрала путь актрисы. Каждая новая съемка укрепляла ее позиции в индустрии. Но настоящий взлет еще только ожидал ее впереди. 2012 год стал настоящим поворотным моментом в жизни Пелин Карахан. Именно тогда ее пригласили в исторический сериал «Великолепный век», один из самых масштабных и дорогих проектов в истории турецкого телевидения. Пелин получила роль Михримах Султан, дочери султана Сулеймана и великой Хюррем Султан. Это был новый этап в ее карьере. От современной романтики она перешла к исторической драме, полной интриг, власти и трагедий. Ее образ объединил нежность и силу, женственность и политическую проницательность. С первых серий стало ясно, она идеально подошла на эту роль. Величественные костюмы, сложная актерская игра и внутренняя глубина сделали Михримах одной из самых запоминающихся героинь сериала. Зрители влюбились в Пелин, а критики хвалили ее за выразительность и зрелость исполнения. Но не только роль привлекала внимание. Во время съемок сериала начали ходить упорные слухи о ее тайной симпатии к коллеге по площадке Бураку Озчивиту, исполнившему роль Балебея. Поговаривали, что между ними возникла настоящая страсть, и якобы актеры начали встречаться вне камеры. Поклонники с восторгом обсуждали каждый их совместный кадр, утверждая, что искра между ними не игра. Однако ни Пелин, ни Бурак эти разговоры не подтверждали. Официально они не состояли в отношениях. Но в фанатской среде до сих пор обсуждают, что именно тогда сердце Пелин впервые по-настоящему раскрылось, пусть и без продолжения. «Великолепный век» стал не только вершиной ее популярности, но и точкой, после которой к ней начали относиться как к актрисе серьезного уровня. Благодаря этому проекту она получила широкую известность за пределами Турции, в арабских странах, на Балканах, в России. Но чем ярче свет, тем длиннее тень. Вскоре ее ждала серьезная драма в личной жизни.
Когда Пелин Карахан только начинала подниматься на вершину своей карьеры, в ее жизни появился мужчина, с которым она решила связать судьбу. В 2011 году она вышла замуж за фитнес-тренера по имени Эрдинч Бекироглу. Свадьба состоялась в Барселоне и прошла без лишней помпезности в кругу близких. Тогда казалось, что у нее есть все: любовь, успех и уверенность в будущем. Но счастье оказалось недолгим. Уже через 2 года, в ноябре 2013 года, Пелин и Эрдинч официально подали на развод. Этот разрыв стал настоящей сенсацией в турецких СМИ. В тот момент Пелин активно снималась в сериале «Великолепный век», и каждый ее шаг попадал в объективы камер. Журналисты быстро подхватили слухи о том, что Пелин якобы изменила своему мужу. По версии таблоидов, между ней и другим мужчиной, имя которого держалось в тайне, начались отношения еще до развода. Сам Эрдинч отказывался давать интервью, но его близкие намекали на предательство и двойную игру. Пелин хранила молчание. Она не оправдывалась и не комментировала слухи. Все попытки прессы выяснить правду натыкались на стену ее сдержанности. Такое поведение вызвало двойственную реакцию. Одни сочувствовали ей, другие осуждали. Для общественности она словно превратилась в героиню собственных драм на экране и в жизни. Развод оставил след не только в ее личной судьбе, но и в ее репутации, от светлой романтичной звезды к женщине, которую стали называть роковой. И хотя сердце Пелин было разбито, впереди ее ждала новая страница. Она вновь поверила в любовь и вскоре встретила мужчину, который вернул ей веру в семью. После болезненного развода Пелин Карахан не торопилась вновь впускать кого-то в свое сердце. Но судьба распорядилась иначе. В начале 2014 года ее жизнь круто изменилась, она познакомилась с турецким бизнесменом по имени Бедри Гюнтай. Их отношения развивались стремительно, но на этот раз без лишней публичности. Пелин, уже обжегшись на внимании прессы, старалась беречь личное пространство. Весной того же года стало известно, что пара обручилась. А 24 июня 2014 года они поженились. Торжество прошло во дворце Адиль Султан в Стамбуле, романтичное, утонченное, как из сказки. На церемонии присутствовали только самые близкие. В конце того же года, 27 декабря, у пары родился первенец-мальчик по имени Али Демир. А спустя 2 года, 27 марта 2017, Пелин стала мамой, во второй раз на свет появился младший сын Джан Эюп. Материнство изменило ее. В интервью она не раз говорила, что именно дети стали ее главным счастьем и смыслом жизни. С появлением семьи Пелин немного отошла от экранной карьеры. Она перестала активно сниматься в сериалах и выбрала более спокойные проекты: кулинарные телешоу, театральные постановки, короткие телевизионные программы. В этом браке Пелин показала себя не как актриса, а как женщина, нашедшая внутреннюю гармонию. Мудрая, спокойная, заботливая. Она с удовольствием делилась в соцсетях кадрами из повседневной жизни, но при этом не позволяла публике проникать слишком глубоко в личное. Многие поклонники до сих пор считают этот союз примером зрелой любви, построенной не на страсти, а на уважении и доверии. Но даже эта счастливая глава не была безоблачной. Вскоре имя Пелин вновь оказалось в центре внимания, на этот раз из-за судебных разбирательств и громких скандалов. Несмотря на внешнее спокойствие и образ примерной матери, в жизни Пелин Карахан началась новая полоса неприятностей. Причем на этот раз они касались не ролей, а реальных проблем юридических, семейных и социальных. Один из самых громких скандалов разразился в конце 2023 года. В турецкой прессе появились заголовки о том, что Пелин Карахан и ее муж Бедри Гюнтай оказались ответчиками в судебном иске по делу об аренде недвижимости. По данным издания «Сабах», пара на протяжении 5 месяцев не платила аренду за дом, где жила мать актрисы. Арендодатель некий Батухан утверждал, что жилье сдано по официальному контракту, где подпись поставил и сам Бедри в качестве гаранта. Но, по его словам, после окончания срока аренды жильцы не только не покинули дом, но и не выплатили задолженность. В начале 2024 года дело дошло до судебного иска и исполнительного производства. В ответ Пелин выступила с заявлением, что деньги они отправляли, но арендодатель якобы сам отказывался их принимать.
Она возмущенно сказала в интервью: «Я отправляю арендную плату, а они возвращают деньги обратно, потому что им не нравится сумма». Этот конфликт вызвал активное обсуждение в интернете. Кто-то вставал на ее сторону, говоря, что арендодатель хочет нажиться на звезде. А другие критиковали Пелин за небрежное отношение к договору и звездное поведение. В начале 2025 года Пелин вновь попала в заголовки новостей, на этот раз по куда более личной причине. На одном ток-шоу она рассказала о странном инциденте, который произошел с ней и ее мужем в ресторане. Она поделилась: «Мы просто ужинали. И тут женщина за соседним столиком начала открыто писать сообщения моему мужу. Это была настоящая наглость». Этот откровенный рассказ вызвал волну сочувствия среди женщин. Многие поддержали Пелин, сказав, что она поступила мудро, не устроив сцену. Но другие восприняли ее слова как попытку вновь привлечь к себе внимание. Эти два случая показали, что, несмотря на кажущуюся гармонию, жизнь Пелин Карахан далека от идеала. За ее улыбкой и спокойными интервью скрываются юридические споры, эмоциональное напряжение и постоянное давление общественности. Она не из тех, кто кричит о своих проблемах. Но каждый раз, когда ее имя снова всплывает в новостях, оно вызывает сильный резонанс. И все чаще звучит вопрос: не слишком ли хрупкой оказалась эта внешне сильная женщина? После громкого успеха в сериале «Великолепный век» Пелин Карахан продолжила актерскую карьеру, но уже не в таких масштабных проектах. Вскоре она появилась в сериале «Етер», где сыграла более драматичную и современную роль. Однако этот проект не достиг того же уровня популярности, как и ее роль Михримах Султан. Став матерью, Пелин сознательно сократила число съемок и стала уделять больше внимания семье. Вместо напряженного графика сериалов она выбрала более спокойный путь участия в кулинарных и семейных шоу. На телевидении она вела собственную программу «Пелинин Мутафага», где делилась рецептами и советами для женщин. Параллельно Пелин начала играть в театре, участвуя в музыкальных постановках и спектаклях. Это стало для нее новым способом самовыражения без давления телеиндустрии. Хотя карьера актрисы не обрела прежний масштаб, она смогла сохранить уважение публики. Пелин осталась в профессии, но теперь действует по своим правилам, выбирает спокойствие, близкие ей темы и личную гармонию.